С вами Сережа. Вот мы гуляли, нашли людей, вдруг есть классные блейды. Можно у вас посмотреть блейды? Можно мой тоже. Можно посмотреть ваши блейды все? Можно посмотреть? Можно посмотреть ваши блейды все? Ну вот, все Можно? Давай. Давай, Арсений. Феникс. Это самый блейд. Это самый большой Первый вольтрек. Много неправильно. Вот так. Кто-то Василис. Неправильными частями. Это броня день ночь. Да. Начать не может. Да, нет. И классно, конечно. Блейды, ну, мы завтра должны встретиться. С ними сражаться. Ребят, мы завтра встретимся и будем устраивать бой против их болчиков и против наших. У них хоть Кен, Кербиус и Феникс, но мне кажется, мы выиграем. Их легко выиграть. Не знаю, Ну да. с Воликом Кербиуса легко выиграть. Я знаю. Если вы... Ну, я возьму Сприган Рекера на своего. Ты снимал видео только что? Да. Ой, нет, сейчас, завтра лучше. Хотя, до скольки часов будет? Может, мы сейчас ходим как-то? Ну, я... Нет, давай лучше завтра. Я завтра начну. Я завтра начну снимать видео. Ты мне его нахуй записывай. Максималочку давай, максималочку. Я не поняла. Да не пойдем куда-нибудь. Куда? Здесь скучно. И чё? Мне типа нет. Пойдем куда-нибудь, реально. Что ты ему сказал? Ты сказал, а можешь мне подать какой-то бой? Это что он тебе сказал? Не может. Хорошо. Ладно, всем пока. С вами был Сережа. А ты не снимал видео? Снимал. Правда?